Доброе утро! У нас солнечная погода сегодня, но впереди еще обещают дожди. Я уже возвращаюсь с прогулки, мне нужно забежать в супермаркет за стратегически важными продуктами. Это кофе и молоко. Сегодня последнее молоко я использовала для сдобного теста, поэтому после прогулки меня ждет выпечка. Это наш деревенский барбершоп. Кофейня. И сразу за кофейней мясная лавка. Впереди еще одна кофейня. Здесь мы иногда покупаем зерна жареные. Аптека, которая находится рядом с нашим супермаркетом Гунзиди. По левой стороне мясная лавка. Дальше сразу рыбная лавка. А впереди справа супермаркет. Сразу иду к кофе. У нас уже арбузы появились, кстати. Килограмм евро 39. Холодильник с кондитерскими изделиями. Мороженое вот это маленькое. А это конфеты. Этого бренда появились какие-то новые виды кофе. Хочу попробовать. И они еще по акции. Вот еще одна кондитерская витрина. А это такой у нас маленький хлебный отдел в супермаркете. Потому что в основном все берут хлеб в пекарнях. Питы. Кунжутная паста. И чаи. А это греческого производства чаи. Это полка с органикой и экзотикой. Зубные пасты. Мне как раз для Сани тоже нужно купить вкусняшки.
Я уже вышла из супермаркета, иду домой. Это наша церковь. У нас в деревне их две. И вот такая огромная черешня. Во многих домах розовые кусты. Деревенская мини-таверна. Во дворе такая шикарная пальма. Высокая. Хотелось бы тоже во дворе пальму, но у нас нет места. Но в огороде смысла нет. Зачем она нужна в огороде? Вот такой живой зонтик. Вот это дерево хурмы. Какой цвет желто-оранжевой розы. Я уже на своем любимом подъеме. Скоро буду дома. Я уже дома на своей кухне. С утра поставила сдобное тесто. Хочу испечь сегодня ватрушки. И сейчас быстро приготовлю начинку. Здесь я адаптировала вот такую сметану. Достаточно жирную, я ее уже показывала. Я ее покупаю в супермаркете Гунзиди. Еще есть в русском магазине. Поскольку творога у меня сегодня нету, поэтому я использую сегодня крем-чиз Филадельфия. И сахарную пудру. Сладость уже регулируйте на свой вкус. Я все хорошо перемешала. Из этих ингредиентов начинка получается достаточно густая, и дополнительно муку или крахмал уже добавлять не нужно, она расплываться не будет. Тесто уже у меня подошло, сейчас я начну его разделывать. Сейчас я разделываю тесто на 12 ватрушек. А теперь формирую колобки. Колобки сформированы, я накрыла их пленкой, чтобы тесто не подсохло, и дам отдохнуть минут 15. Тесто отдохнуло, и можно формировать ватрушки.
Тесто я раскатала, теперь распределяю начинку. Сегодня я буду формировать не классические ватрушки, а ватрушки-ромашки. Итак, формируем все ватрушки. Ватрушки сформированы, и сейчас я ставлю их на расстойку на 30 минут. А из оставшегося теста я сформирую пирожки с домашним джемом. Та же самая процедура. Разделываем тесто на равные части. Тесто я уже раскатала, а начинка — это мой домашний яблочно-вишневый джем. Распределяю начинку. Здесь в начинку я подстраховалась и добавила немного кукурузного крахмала, чтобы она не растеклась во время выпечки. А здесь просто лепим обычные пирожки. Пирожки тоже отправляются на расстойку на полчаса. Пока сдоба на расстойке, хочу сварить быстро компот из нашей вишни, которая растет у нас впереди дома. Это вот остатки с прошлого года. Добавлю яблоки. Полчаса прошло, ватрушки у меня поднялись. Я включила духовку нагреваться до 180 градусов. За это время смажу яйцом, чтобы смазка успела подсохнуть к тому времени, как духовка нагреется. Компот уже сварился, но еще не остыл. Я добавила туда мяту свежую, которую принесла с базара. Ватрушки испеклись. Пирожки тоже. На этом видео заканчивается. Я с вами прощаюсь и до новых встреч в новом влоге.